Добрый день, подписчики. С вами Саня Борода. Идем снимать генератор. После замены щеток на генераторе не появилась у нас зарядка. Значит, что-то с генератором. Будем сейчас снимать. Ну, сниму, а потом будем дальше продолжать смотреть. Мы, ребят, в гараже. Вот наша машина. Сейчас будем снимать генератор. Ну, сниму генератор и покажу, все расскажу.